С наступающим Новым годом и Рождеством! Как я люблю, когда во всем мире все люди проникаются замечательной рождественской атмосферой. Все эти огонечки и бусинки. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and Happy New Year. И душа поет такие прекрасные песни. Не, неправильно. Мы smash you на Merry Christmas, мы smash you на Merry Christmas, мы smash you на Merry Christmas и на Happy New Year. Мы смеш ю на Мэри Крисмас, мы смеш ю на Мэри Крисмас, ой, и с Мишкой на Мэри Крисмас, и целой толпой. Гринч, ты здесь, что ли? Ну-ка, я тебя сейчас найду. Перестань мне песни портить. Это я-то порчу. Да со мной песни веселее получаются. А то поет какой-то нудинятину. Ой, ёлочка, я вам сейчас и про ёлочку спою. Маленькой ёлочке холодно зимой, из лесу ёлочку взяли мы домой. Только не думай тащить её домой. Сколько на ёлочке шариков цветных, розовых пряников, шишек золотых. Только вот жалко, что не едим мы их. Бусы повесили, стали в хоровод. Но все равно Новый год к вам не придет. Что ж ты такие гадости-то поешь? Сейчас я тебя поймаю. Ой, и да, сейчас, еще секунду. Секунду, я Вы это видели? Лавина с крыши белая снежная сошла, а меня он так и не поймал. Ха-ха. И ничего у меня не получится. В лесу родилась елочка. А кто ее родил? Четыре лысых ежика и пьяный крокодил. Потолок ледяной, дверь скрипучая за шершавой стеной. Мышь вонючая. А все равно ты не сможешь испортить никому праздник. Ведь этот замечательный звон колокольчиков такой милый и трогательный. Бубенцы, бубенцы весело звенят. Завалил морозы я и спрятал от ребят. Эй! Дедушка, давай я тебя спрячу от этого ужасного, ужасного мыша. Давай, вот здесь будет потише. Тут гномик за тобой посмотрит. Ой, ой, кошмар какой-то. А, все, сиди тут. Надоел ты мне, Гринч. Буду я просто стихи читать. Гляжу я в елочный шарик, привязывая шнурочек. Ты в жизни не такой красивый. Нет у тебя таких щечек. Все у меня есть. Я вообще красавчик. Белый, пушистый. Мы поедем и помчимся на оленях утром ранним и отчаянно ворвемся прямо в снежную зарю. Эй! Ты узнаешь, что напрасно называют север крайним. Ты увидишь, он бескрайний, я тебе его дарю.
Ну вот можешь же, когда не вредничаешь. Это я случайно, по ошибке. Такого больше не повторится. Меня подставили. Ну где ты уже? Ну я устал за тобой столько времени бегать. Ты куда ты бегаешь? Ну что тут? Ну что за новогодние прятки-салочки? Пойдем лучше. Стол накроем, сырика нарежем, овса накрошим, сделаем нашу мышачью оливьешку. А? Но ведь же так хорошо. Ведь времени осталось совсем мало. Вот 5 минут, 5 минут. Бой часов раздастся вскоре. 5 минут, 5 минут. Где же хвостатый ты тут бродишь? Нет, не пойду. Нет, нет и... О, ну наконец-то я тебя нашел. Так, давай быстренько собирайся и пошли. Потому что ты же сам знаешь, Новый год не за горами, и никуда ты от него не денешься. А почему? Потому что праздник нам приходит, праздник нам приходит, праздник нам приходит всегда Кока-Кола. Веселье приносит и вкус бодрящий, праздник, а вкус всегда настоящий. Всегда Кока-Кола, праздник нам приходит, праздник нам приходит.